Oh, I felt some I thought it was, I know out. I did too. Yeah, what? Well, you could have said something. I did. You did. You did. Королевстве, где все мирно и складно, нет ни войн, ни катаклизмов, ни бурь. А появился дикий зверь громадный, то ли буйвол, то ли бык, то ли тур. Король страдал желудком ясным, только кашлял, дикий страх наводил. А тем временем зверюга ужасная, коих ела, коих в лес волочил. И король тотчас издал три декрета: зверя надо ведь подавить наконец. А кто отчается на это, тот принцессу поведет под венец. А в отчаявшемся том государстве, как пойдешь, так сразу наискосок. Бесшабашному толстей гусарстве жил-был шилучий, но опальный стрелок. На полу лежали люди и шкуры, пели песни, пели мед и тут. Прозвучали на дворе трубадуры, хватит стрелка и во дворец волокут. И король им прокашлял: не буду я читать тебе морали, юнец. А вот если ты победишь чудо-юду, то принцессу поведешь под венец. А стрелок ему: что ж за награда, мне бы выкатить портвей на водью. А принцессу мне и даром не надо, чудо-юду я и так победю. А король ему: возьмешь принцессу и точка, а не то тебя раз-два и в тюрьму. Или все же королевская тучка. А стрелок: да хоть убей, не возьму. И пока они там с ним припирались, съел всех женщин в королевстве и кур. И возле самого дворца ошалался этот самый то ли бык, то ли тур. Делать нечего, портвейн он оспорил, чудо-юду победил и убег. Так принцессу с королем опозорил бывший лучший, но опальный стрелок. Gotcha.